Всем привет, ребята! Нахожусь в город Братск. Выгрузился здесь. Привез груз с Иркутска. Так, тут машинка проедет. Короче, выгрузился, выдвигаюсь пустым на Усть-Кут. Ни разу там не был. Но что-то ребята говорят, дорога не самая хорошая. Так, мне налево, да, по-моему? Сейчас я навигатор-то уже вбил. Поехали. Все, задумался. Поверните налево. Да, налево. Короче, выдвигаемся в Усть-Кут. Пустым. Погода, сами видите. Ну, можно камеру не видно. Ну, короче, метет. Не знаю, вообще затея мне это очень не нравится. Вот я даже тронуться. Вот, тронулся. Ну, короче, логист ничего больше не нашел. Прямо 2 километра. Пустым ехать в Усть-Кут. 310 километров. Оттуда уже выдвигаемся на Калугу. Вот, и если все пойдет так, как по моим планам, короче, в Челябинске поменяюсь, пойду на выходные. Третий месяц уже пошел вахту, уже 2,5 месяца, грубо говоря, работаю. Вот, нужно отдыхать. Короче, такая вот у нас история. Выдвигаемся на Усть-Кут, метет. Не знаю, сейчас по рации узнаю, что там как дорожка. Ну, в любом случае, мне говорили, что там подъемы такие нормальные. Что, короче, ничего хорошего меня там не ждет. Но надеюсь, все будет в порядке. Ладно, погнали грузиться. 310 километров мне до загрузки. Неизвестно какой дороги, ни разу там не был. Ну вот и узнаем. Ладно, поехали. У нас ремонтик такой вот. Все, скользим. Вроде посыпан. Давай. Вот, забрались. Короче, ждет меня тут чудеса. Все, нас скользит. Песку маленькую берем. Зацепились вроде. Ой, блин. Снег валит, еще бы снежок бы перестал, маленько получше было бы. Блин, ремонт, короче, и сразу такой крутой подъем. Ну вот впереди машинка вроде поднялась, но, блин, ну я пустой. Дворники намерзают. Ну издалека он страшнее казался. Тут скользит, блин. Ну, куда я вообще скольжу? Жопу таскает. Снежка взять маленько. Вроде поднялись. По снегу взял, маленько обочины. Пошла получше. Ладно, штурманули, короче, подъемчик. Что меня ждет впереди, вообще не знаю. Чтоб засветло доехать, по потемкам-то вы как не хочется. 280 мне осталось до места. И ремонт на ремонте. Тут, видать, плиты раньше были, вот сейчас плиты убирают, я так понимаю, асфальт кладут. Вот
Заезжаем на... А, не, на асфальт заезжаем. Кто там? Я прям видел, как плиты убирали. Ну, видите, все, она буксует. Ну, цепляется, как бы, ладно, легенький, цепляется вроде. Блин, там подъем еще какой-то. Ну, я так понимаю, на вся дорога такая будет. Вообще его не видно, этот подъем. Ну, конца его, из-за снега. Так, у нас там что-то у нас моргают. Что у них там случилось? Или это дорожники, блин, плохо вижу. Мне бы разгон взять, но что-то там случилось внизу. Выгружают что-то. Маленькое навстречу еще вылезло. Давай, маленькая, давай, блин, там люди еще. Так, а мне было того. Ну, вроде поднимается нормально. Ладно, берем разгон. Надо от того отпустить. Мало ли, он может нас подсадить где-нибудь. Сейчас поднимемся, найдем площадку, чтобы дворники маленько очистить. Надо, чтобы теплый воздух не шел на стекло. То тает. Ну, тут что-то, да, было посыпано. Ну, если такое будет, то доедем нормально. Если круче не будет. Ладно, с разгона я с разгона захожу. Просто если будут какие-нибудь крутые повороты и сразу подъем, будет тяжеловато, если не посыпано. Я так понимаю, на вся такая дорога, спуски, подъемы. Не фартануло сегодня с погодой мне. Кстати, Юра стажер, я же сейчас один еду. Все, он отстажировался. Он там маленько внепланово получилось нашему водителю. Он ехал, по-моему, с Хабаровска на Красноярск. В районе Читы ему стало плохо. Ну и вот Юра, короче, сел на попутку. Ну, с нашим же человеком, с Делко. И поехал к нему навстречу, чтобы сесть за ту машину. Продолжит работать на той машине. Вот, так что я еду один. Все, мы поменялись. Ну как поменялись? В Иркутске Юра уехал. Я вот до Братска сам уже добирался. Ну и сейчас до Усть-Кута доберусь, там загружусь. Ну дай бог доберусь. И двинусь уже в сторону Москвы. В Челябинске по моим планам поменяться. Посмотрим. Да, метет-то прям, парни, вообще серьезненько. Тут уже, ну естественно, тут никто ничего чистить не будет. Хоть она и федеральная вроде как трасса, но в любом случае в навигаторе она отмечена как там А351, ну могу ошибаться. Вот, никто тут ничего не чистит, никто тут ничего не сыпет. Подъемы, ладно, посыпаны, да, плюсик. Ну посмотрим, что дальше, конечно, будет. Но я думаю, посыпаны. Машины же ездят здесь. Лесовозы в основном ездят. И вот я еду. Груженным поувереннее будет ехать. Дворники выключу, чтобы это не налипало. Блин, ну конечно, газку подаешь, она... Да не, вроде пока держит. Вот такая, короче, петрушка сзади. Что-то у нас кто-то обгоняет. Ну, вроде... За мной такой столб снега стоит. Метет. Я тебе не могу подсказать, потому что я не вижу ни хрена. Вроде нету никого. Да, тут только на таких машинах и ездить. Ну, на
двух лапах, я думаю, грузовиках здесь покомфортнее. Ну, то есть, если два ведущих моста. Вот. На одноногой-то, конечно... Ну, не, пока ни с какими проблемами я особо не столкнулся. Ну, да, маленько подшлифовал. Ну, посмотрим, что дальше будет. Так, у нас подъем. Пока гололед машинка держит, конечно, нормально. Мне нравится в этом плане Scania. В Читу ездили тоже. Там по гололеду километров 300-400, наверное, шуровали. Что туда, что обратно. Держит вообще отлично. Что груженная, что пустая. Ну, вот сейчас подъемчик поднимаюсь. 70 скорость. Пока тянем. 11-я механика у меня, чтобы в ненужный момент машина не переключилась. Да, ребят, задница, конечно, полная. Тут уже грубо. Ну, тут получше. Сейчас сам ехал, уже все, прям одна колея, грубо говоря, остается. Тут маленько пораскатано. Так, ой, жопа, жопа, что тут творится? Ничего не видно. Прям напрягаешь зрение, чтобы впереди фары разглядеть, допустим. Вот здесь получше пошла дорога, пошире, грубо говоря. Видно, что вот машины ездили. Так, подъем. Да, еще плохо не видно, подъем, не подъем, когда уже ближе к нему подъезжаешь. Навигатор включенный, чтобы заранее видеть повороты. Давай, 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 родная. Пока не буксуем. Давай, вытягивай нас отсюда. Так, в натяг, короче, держу газ, чтобы не прошлифовывало. Поднялись вроде. Ну да, легеньким-то она, конечно, хорошо набирает, блин. Груженный пойду, не знаю, но придется прям валить, короче, перед подъемом, чтобы заскочить туда. Какое-то кафе у нас впереди намечается. Ну, нам надо лететь, чтобы... Я хочу засветло доехать. По потемкам, ой, вообще задница тут будет. Тут же, как я так понимаю, вообще ни стоянок, ни кафешек, ничего нету такого. Ну, вот какая-то кафе. Может, есть, я первый раз здесь еду, не знаю. Посмотрю, разведаю дорогу. Ну, в принципе, там под снегом асфальт. Вот у нас какая-то кафешка есть. Стоянка даже. То есть мне-то говорили, что тут вообще там все очень плохо. Что там как она? Короче, непроходимая дорога, забыл, как называется. Грунтовка. Встречу машина проедет, пока снег осядет, вообще ничего не видно. Да, тут вообще засыпало. Тут уже сугробы на обочине. Эх, погода, что же ты творишь, блин, я не вижу ничего. Наверное, передо мной просто машина едет. Да, точно, передо мной кто-то едет. Да, я уже догоняю его. Отпустить бы его, потому что от него еще снег летит, вообще ничего не видно. Встречка идет. Ах, на обочину затягивает, а туда мне нельзя. И, короче, разъезжаемся прям зеркало к зеркалу, потому что чуть вправо, чуть влево, там уже сугроб. УАЗик улетел. Достают его.
Короче, надо что-то делать, его отпускать. Вот он, я его сейчас уже вижу. Я из-за него, из-за того, что снег за ним летит, я вообще ничего не вижу. Очень сложно ехать. Не видно, подъем, спуск идет или что-то еще. Ну, каким образом это сделать, я просто не понимаю. Сейчас, по-моему, спуск пойдет. И я вот так вот, наверное, блин, вообще не знаю, что делать. Мне останавливаться нельзя, потому что, ну, сзади машина пойдет. По рации сейчас мне подсказали, примерно километров 80-100, говорит, у тебя еще вот такой дороги, а там уже после Илима, по-моему, он сказал, там уже, говорят, и чистят, как бы посыпают, вот. Но, видимо, снега уже нет, раз начали чистить. Ну, короче, будем ехать. Отпустил я его маленько вперед, получилось у меня на спусках вообще потихоньку, или нет, блин, вон он едет, да не, вроде не едет. Короче, вроде отпустил. Подъемчик пошел, разгоняемся. Да нет, опять он кто-то едет. Эх, да, прям метет. Отпускаешь, да, получше, конечно, видно. Да и снег вроде маленько стихает. Да, вот он впереди едет. Ладно, на подъемчик, конечно, мы будем разгоняться, а потом отпускать. Хотя бы так метров 500 его держать. Будет покомфортнее ехать. Да, вот тут раз снег спал, да, сразу как лучше стало видно. Поднялись, отпустим его маленько. Так, что-то у нас там вон стоят. Что-то надо притормаживать. Сейчас этот пройдешь, меня не занесло вдруг. Люди, да, что-то там делают. Дорожники, что ли? Так, аккуратно, аккуратно притормаживаем. Да, что-то там мастерят. Это работа у людей. Подъем был 11, вот сейчас опять подъем. Ух ты, какой, ё-моё. Ну ладно, что, будем разгоняться. 4% всего, окажется, как будто все 14. Ладно, я погнал. Короче, там походу встали на подъем. Повисли, да, там? Коллега у нас встал на подъеме. Мы вроде пока проходим. Америка пропускает. Спасибо, парни. Машинка еще одна встала, блин, он не слышит. Давай, езжай. Не, пропускают. Спасибо. Третья машинка уже на подъеме стоит, пока двигаемся. Спасибо, удачи. Спасибо. Так, в натяжку газ, короче, держу. 8-я механика. Ну, поднялся без проблем. Блин, пустой поднялся, груженный не знаю как. Так, теперь мне нужно его отпустить. Вперед маленько, чтобы разгончика можно было брать.
спать ложись, и все нормально будет. Так, кого-то догнали. Нас могут нахуй гнать, а что стоим, что стоим, на улице стоять, не стоим, ебать. Догнали кого-то, вижу фуру, его обходила. Вахтовка. Это похуй. А что до кого-то, нас это нахуй заехал, ебать, ничего не видел, что на улице творится. Нам его нужно обойти. А то он нас посадит. Подскажи, можно нет обходить? Ну, вроде пока гребем. Оп, встречка идет. Прям хорошо идет. Там еще встречка. А сейчас спуск пойдет, ничего не вижу. Иду в подъемчик в крутой. Ну посыпано, посыпано. Смотрите, даже почищено, что ли. Набросали, короче, на подъем. Это радует. Скользим. Вазик, давай разъедемся мы с тобой. Скользим. Неизвестно, что там за поворотом. Длинный нет, подъем. Давай, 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 давай. Ах, скользим. Хоть и посыпано, но я скольжу все равно. А скольжу, понимаю, у меня тут появляется машинка, в которой скользит, что колеса буксуют. Ничего, я поднимусь. Скользим, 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 скользим. Фух, смело как идет. Ах. Давай, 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 давай. Я думаю, скоро подъем закончится. Ну, блин, слушайте, мне по рации сказали, реку проедешь, там уже будет посыпать. Я еще до реки не доехал. Так, разгон, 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 разгон. 10-я механика. Но уже начали посыпать. Ну, это, видать, прям такие крутенькие подъемы. Они были тоже крутые, но там как бы разгончик был. А здесь прям участок такой, поворот за поворотом. Все, вытянули. Так, у нас там еще впереди машинка идет, которую нам нужно будет обойти. Как написал человек в комментарии, наш подписчик, главное не сцать. Вот и еду по такому принципу. Главное не сцать. Потихонечку, потихонечку доедем. Спускаемся к реке. Река Илим. Мы спустились, а это означает, что нас сейчас ждет крутой подъем. Большая река.
вообще огромная, грубо говоря. Ну не грубо говоря, огромная река. Здорово, конечно, красиво. Усть-Кут 140 километров мне осталось. Рудногорск с левой стороны у нас. Ух, что-то телефон ожил. Ух, 4G даже, представляете? Всю дорогу ничего не было, никакой связи. Да, вот есть такие, ребят, места. Люди здесь трудятся, работают, живут. Там не мегаполис. Машины здесь вездеходы. Сзади легковая пристроилась, без фар, плохо ее так видно. Давай, обходи меня. Есть у нас такие места. Знаете, где я еще не был? Сургут, Ханты-Мансийск, Магадан. Вот в тех местах я еще не был. Я тогда вообще всю Россию уже объездил. Год работаю. От Кавказа до Владивостока. Но в самом Владике не был, в Амурске я был. То есть, Хабаровск проходишь, направо Владивосток, налево Амурск. Ну, Комсомольск на Амуре. Там, по-моему, километров 250. И столько же от Хабаровска, по-моему, километров 250-300, наверное, до Владивостока. Но на сам Владик я не попал. В Амурске был. Ну, а так вот, да. На Кавказе был. Очень там красиво, очень тепло. Как раз я весной был. Все зелено. Вот. А в Усть-Кут первый раз еду. До Братска ездил. Был в Братске. В Усть-Куте не был. Притормаживаем. Короче, камера, ребят, села, все, не поднялся, встал. Складывает, блин, навстречку. Антибукс отключенный. Не могу подняться, блин. Давай, родная, давай, хотя бы выпрямиться надо. Думал, мы сегодня до места дойдем, Паша. Хули, вот я тебе говорю, блядь, время ебаный в рот уже, блядь. Считай, мы нахуй в 5 часов, блядь, по месту, мы только там будем, ебаный в рот. Это жесть, пацаны, вообще. Так, ну я хотя бы выпрямил. Там, блядь, 200 километров, ёпта, хуй пойми, какой дороги. Вообще никто не понимает, блядь, ездит хуй, кто как, блядь. Он тут висел, блядь, ёпта, 750, сколько он там, блядь? 2 дня, блядь, не ехал туда, блядь, ёпта, нахуй, блядь. Там 2 дня на подъеме висел, блядь, ёбаный рот. А, блядь, нам звонит, спрашивает, когда вы будете. Я ебу, когда будем, я не знаю, блядь. Хуй, блядь, ну пиздец какой-то, блядь. Блядь, машинка висит, аккуратнее у нас, блядь. Короче, я так и двигаюсь потихоньку. Все, я пацанов посадил, короче. Начали меня обходить, тоже встали. А, жесть, вообще жесть. Блин, осталось вот прям чуть-чуть осталось. Блин, а тут уже кто-то шлифовал, короче, накатано. Пацанов, блин, посадил. Родная, давай. Ну
Ну, чуть-чуть еще, блин, поднимаюсь-то потихонечку, ну, прям потихонечку-то ползу по... Ну, давай, родная. У меня уже нога трясется, короче. Фух, парни, я выбрался. Камера села. Я не знаю, что меня дальше ждет. Это жесть вообще. Ладно, не было встречек. 2 маленькие прошли. Это вообще жесть какая-то. Я не знаю, что меня еще впереди ждет. Повезло, видимо. Повезло, резина хорошая. Ё-моё. Вот машина тоже на подъем идет, висит на аварийке, поднимается, вот так же шлифует. Почему не подсыпят, блин, это, ну, наверное, вот это и есть тещин язык. Да, тут бы почистить, да посыпать, проблем бы не было. Ладно, двигаемся дальше. У нас уже так сумерки. Мне еще ехать, блин, тут километров 80-70, наверное, до Усть-Кута. Так хотел засветло добраться. Ну ладно, продолжаем движение. Надеюсь, больше таких моментов у нас не будет. Повезло, что не было встречной машины. Так, вот еще кто-то висит. Когда кто-то висит, надо сразу тормозить, потому что могут либо его обходить, либо его, как меня сейчас, складывать. Аккуратно, очень аккуратно. Да, это очень серьезный подъем. Прибыл, ребят, в Усть-Кут. Такая вот тут дорога при въезде в город. Это я уже по самому городу еду. Ну, короче, до места мне 900 метров осталось, километр. Преодолел, короче, эту я дорогу. Посмотрим, что у нас будет на обратном пути. Снежок мелкий-мелкий идет. Не знаю, еще погоду не смотрел, что там на завтра. Ну, короче, сейчас буду искать выгрузку. Где-то она прям тут с правой стороны у нас. Так, ну-ка за местным поедем. Такие кочки. Дали у него, вся жопа в снегу. Что не понял, что сказал. Давай, езжай. Это не мне. Короче, где-то тут прям вот будет... моя загрузка. Не дорожка. Короче, как бы Усть-Кут, но я так понимаю, основной город дальше. А мне где-то здесь грузиться. Ну, короче, надо найти магазин. У меня по продуктам все совершенно хреново. Вот что-то у нас есть. Не дай бог, мы встанем завтра где-нибудь в подъеме. По рации слышал, там ребята по 2 дня висели. По 2 дня висели. Так что нужно запастись продуктами, водой. На всякий случай. Да, ну, по-любому где-то есть тут магазин. Сейчас доедем до загрузки, найдем место, встанем. И уже будем решать что-то с магазином. До конца маршрута осталось 600 метров. 600 метров. И автостоянка. Ну, это легковая, скорее всего. Собакин. У нее там грузовик. Ну, я-то туда не зайду. Фура хотя тоже стоит. Они его фуры стоят. Так, ну-ка. Начинается, короче. Мне нужно будет вон туда как-то залезть. Как, не знаю. Ладно, не, ну я сейчас сначала схожу, узнаю, но мне кажется, это место. Сейчас сходим, узнаем. Короче, ребят, вот этот заезд мне сюда нужно будет заехать. Ну, попробую, да, там пошире взять, может быть, заеду. Вопрос, как я туда буду выезжать. Там такой крутой подъем. Доской буду грузиться. Я думаю, там 20-ка, может, больше. Ну, выскакивать, там вот разгон я уже глянул, есть вроде, выскакивать вот так вот и туда уходить в ту сторону, там на заправке раскручиваться. Да, блин, были бы пошире ворота, может быть, было бы полегче, но ворота очень узкие. Вот такие вот. Короче, такие дела. Ладно, сейчас
хозяин подъедет, будем что решать. Я ему позвоню, у тебя, говорит, цепи есть? Я говорю, нет цепей. Блин, говорит, хреново тебе будет выезжать. Она сейчас подъедет. Ну, вроде как запустит меня на территории переночую. Короче, парень встал под кран. Маленько пришлось нам побуксовать. Вот, так. Включал мост. Ну, блокировку в смысле. Антибукс включал. Пришлось там маленько побуксовать, когда-то выезжать буду, вообще не знаю. Но вроде как парнишка говорит, Степан, что можно там через стоянку выскочить. Ну ладно, короче, видно будет. Главное, встал. Ворота-то зашел нормально, прям в притычок, конечно, ну нормально. Потом направо там уходил, и вот жопой в маленький подъем поднимался. Ладно. Короче, с магазином тут очень далеко до магазина. Сейчас, может быть, до заправки дойду, там хотя бы что-то получится приобрести.